Еще. Хорош. Че, короче, Отойди оттуда. на холостых плохо работает. На холостых? Да, как прогревается, начинает нормально. На холодную. Потом чуть звенит, наверное, цепь звенит. Угу. Ну и клапана отрегулирует. Ну и так там посмотреть по мелочи. А ну, заведи, сейчас послушаем. А это, Санчан, что-то не будешь там подключать? Подключим сейчас. К дыму. Видишь, как звенит здесь. Электронный блок управления здесь стоит январь 7.2, евро 2. Ошибок нету сохраненных. Заводской идентификатор прошивки. Переменные. Температура сейчас 82 градуса. Регулятор холостого хода 36-40. Хорошее соотношение. Пресс не фазированный, поэтому 2,7 миллисекунды. Массовый расход воздуха чуть-чуть великоват. Слышно, как цепь тарабанит. По датчикам тут полный порядок. Хозяин данного автомобиля с ночной смены пошел отдыхать, оставил нам на регулировку, чтобы она остыла. Ну вот я сейчас покажу на примере вот одного клапана, вот когда распредвал стоит уже вот так, второй и пятый у нас регулируются клапана, и шкив коленвала вот так вот стоит. Это второй и пятый. Вот он приборчик. Сейчас он в нуле. Вот. И поднимаем ключиком клапан. Вот он. 0,50. 2,53. Как раз 0,52 и должно быть. Вот еще он оставил машину. Тут цепь у него звенела. Тут отсутствует вообще успокоитель. Я его не вижу. Вот болты здесь от него. Вот сейчас с другой стороны снимаю. Вот уже головку разбил, а вон он, успокоитель валяется. Сейчас его магнитом подыму. Вот он мой магнит. Сейчас мы туда его и опустим. Опа. Сейчас покажу, что он поймался. Вон я его тащу. Это очень частая проблема у классики, когда цепь начинает греметь. Отцепись. Вот что осталось от него.
Его просто размолотило и оторвало. Теперь видно, что там ничего нет. Но цепь все равно надо будет натянуть. Вот она. Вот она звенит. Отрегулировали клапана, заменили натяжитель, это самый успокоитель, натянули цепь. Автомобиль не трещит ничего. Все. Теперь можно сдавать владельцу, хозяину автомобиля.